Друзья, я рад всех приветствовать на нашем видеоблоге Fish Hunting Life. Сегодня чудесный день. Чудесный он потому, что мы с Андреем Юрьевичем выбрались наконец-таки вдвоем на рыбалку. И не просто на рыбалку, а на карповую рыбалку. У нас сегодня настоящий карпфишинг. Мы с ним решили устроить соревнования. Я буду ловить на флэт метод, а Андрей Юрьевич будет ловить на классический метод. Дальше все расскажем, покажем, но сейчас просто предлагаю посмотреть, какие шикарные виды. Мы приехали в Егорьевский рыбхоз, пруд Тетеревка. Сейчас находимся в 28-м секторе. Сектор облагорожен. Вот. Есть там туалет, бревнышки посидеть. Ну, то есть прям такая природа. Я не знаю, как здесь по рыбе. По слухам, по заявлениям, по отчетам старым, здесь водятся трофейные экземпляры 15+. Будем пробовать ловить, будем кормить. Ну, в любом случае, мы сюда приехали на сутки. Не так много, как бы хотелось бы, но пока что, к сожалению, на большее не получается. Попробуем, так скажем, в экспресс-методом что-то сделать. Единственное, немного мусора здесь, но без этого никуда не вывозят. Вот стоит тигровый орех. Тигровый орех, там кукуруза. Ну, значит, на это и будем ловить. Очень классно. Тут еще есть сектора, но вот этот вот самый шикарный. Тут и место для заброса, и, блин, я не знаю, и корабль будем сегодня испытывать, и забрасывать сами будем. В общем, оставайтесь, не переключайтесь сразу. Кто не смотрит без подписки, блин, подпишитесь, пожалуйста, поставьте лайк, потому что алгоритмы YouTube, ну, они такие, что, в общем, чем больше подписанных людей смотрят, тем лучше. То есть вам это ничего не стоит, а нам будет за радость. Заранее всем спасибо. Оставайтесь. Будем дальше сейчас раскладываться, замешиваться, и будут включения. Замес для стартового заформа на флэт. Кормить буду с комбом. Значит, бойлы разные, все сладкое. Бананы, клубника, пельчик такой вот, пастачина, а тут пшеничка, мелкий пельчик. Сейчас еще добавлю кукурузу, пару баночек. Сыпучка. Добавлю сыпучку. Сыпучка жор, карп, тигровый орех. Обязательно сюда добавлю. Криля. И разбавлю какой-нибудь ароматикой. Блин, хорошая фракция, мне нравится. Пачечку сюда добавим. А ловить, кстати, я хочу попробовать. Ну, будет мелкий пелец, наверное, в одной, а во второй тоже жоровской для пружины. Карп-карась клубника. Она, по идее, для флота должна быть самая топ, потому что очень мелкая фракция. Я думаю, с нее прям топчик получится. Даже через пачку пробивает, пахнет. Сейчас пару секретных ингредиентов. Интеркриль. Обязательно. Вот, секретный компонент. На самом деле там Робин Ред и бетаин белый смешанный. Вот так.
один карп. Амур. Толстолоб. Мимо прикормки точно не пройдет. Останется только правильно выбрать точку, в которой его приманивать. И начать ловить. Никому не говорите. Из этого ловиться точно не будет. Такая красота получается. И сейчас пару баночек кукурузы сюда еще добавим. Ну так. Девятнадцать, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 80 оборотов, короче. Все и не так. Вершинку сломал, помп один сломал, ветер сильный. Вот прям как приехали, все через жопу идет. Но вот это вот красиво, Юрич, ты как считаешь? Красота. Мне кажется, вообще идеально просто. И подматываем на паровоз. Я рот того маму. Сколько? 1,5 часа, наверное, 2. И Вот. первая палка в воде. Первая палка в воде. Что мы забыли? Я знаю, что мы забыли. Уже. Паровоз, карпы, крючки. В общем, вешаем. Рыба, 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 рыба. Рыба, рыба, рыба. Так, ну немножко надо, придется приподнять, а то он... Это я, конечно, хорошо. Лагерь еще не разбит. Все, бегом. Как всегда, ФФМ в помощь. Да не будут они нас спонсировать. Да вообще. ФФМ в помощь. Нет. Помощь Жор. Вот Жор реально работает. Я пачку Жора открыл. Я вот клянусь. Эту клубничную. Пошел за водой. Здесь метров 10. Ну, 7. Ну, да. Ну, у меня такой глазомер. И она там вот пахла, вот эта вот цепучка. Кстати, надо рассказать, наверное, по глубине метров 50-70 корабль плавал всю вот эту акваторию. Дальше пока не стали, пока сильный ветер. Глубина максимум 1,7. Вот, ну как бы 1,5 метра. То есть вот это вот все, что в пределах 70 метров, здесь миляк. То есть как бы флетом я дальше забрасывать в любом случае не буду, поэтому закормился метрах на 50. Метрах с 50 ловлю. Вот. Еще у меня
криво стоит. А что у меня криво стоит? А вот и прощай. Вот два. В точку. Мы первый вырежем. Так, и раз. Огонь. Поплыл катер. Что, видно что? Нет, пока ничего. 1,2 метра. Да. Рельеф. Рельеф ровный. Ну, вот. А ну. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had some chicks, E-I-E-I-O. With a chick, chick here, chick, chick there, here a chick, there a chick, everywhere a chick, chick. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had some pigs, E-I-E-I-O. With an oink, oink here, an oink, oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink, oink, chick, chick here, chick, chick there, here a chick, there a chick, everywhere a chick, chick. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had some ducks, E-I-E-I-O. With a quack, quack here, quack, quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack, quack, oink, oink here, oink, oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink, oink, chick, chick here, chick, chick there, here a chick, there a chick, everywhere a chick, chick. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had some cows, E-I-E-I-O. With a moo-moo here, a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo, quack, quack here, quack, quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack, quack, oink, oink here, oink, oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink, oink, chick, chick here, chick, chick there, here a chick, there a chick, everywhere a chick, chick. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had some turtles, E-I-E-I-O. With a here, there, here a, there a, everywhere a moo moo here, moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo moo, quack quack here, quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack, oink oink here, chick chick there, here a quack, there a moo, everywhere a. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Ну, вот такая красивая насадка. А такая красивая насадка вот для такой красивой удочки. Купил я себе флагман Force Active Poly 5-метровый. А что делать? Пока клёва бигфиша нету, будем кидать рядышком с берегом. Вдруг придет. Оп.
И вот сюда вот. И все. Активатор клёво. Пшеница. Пшеница. Дедовский метод. Какая красота. Это произведение искусства. А? Ласточка? Сам ты ласточка, это чайка такая. Чайка! Огонь. Сейчас килограмма 2 туда нагрузим и в бой. Так, зацепилась за эту. Это уже метров 150 сейчас. Да, Ничего страшного, лишь бы связь не терялась. он до 700 метров. Документ. По документам. Вот как раз повод проверить будет. А у него автовозврата нету, да, я так понимаю? Вот такое это нелегкое дело, карфишинг. Ты когда выматывать будешь, обороты посчитай, ладно? Не забудь, ну серьезно. Интересно даже. Мне на каждой спуле по полкилометра. Нет, ну вопрос не в этом. Вопрос, насколько сейчас завезли. Без этого прикормка точно не будет работать. Мегазавоз. Минимум 2 килограмма. Да я думаю, может и больше, может и троечка. Сейчас мы... Ой-ё! Ты наделал. Зачем ты ножом? Сейчас заново. Вообще не прет сегодня. Подожди. Не, я верю. Давай, аккуратней. Я лучше сегодня больше, наверное, ничего трогать не буду. Что-то у меня сегодня... Вот знаешь, есть фартовые дни, а сегодня прям вообще не фартовый день. Что-то все через жопу, блин. Первый раз такое на рыбалке за много лет. Реально.
А должно было наоборот все быть. Подожди. Короче, у нас груженым заводить, он еще лучше идет. Ну, конечно. Больше грузить. И сюда надо музыку вставить из «Пиратов Карибского моря», вот это вот. В общем, Хьюстон, у нас проблемы. Заявленные характеристики производителем данного корабля оказались неверными. И корабль то ли потерял связь, то ли батареечка ёк. В общем, он сейчас дрейфует по течению. И мы ждем, либо он сейчас поймает связь рано или поздно, откликнется. Это первый вариант. И приплывет сюда своим ходом. А второй вариант. Его прибьет куда-то к берегу. Будем его там ловить, пытаться. Ну и третий вариант. У местной охраны просить лодочку. На лодке сплавать. Вариантов больше нет. Вот я говорю, если что-то не задалось, то оно не задалось. Вообще вот, ну бывают такие дни. Просто жопа. И все. Корабль уплыл, связи нет. Юрич расстроенный. А кто спасать корабль должен? Николай Алексеевич. Блин, я его уже даже не вижу. Он куда-то... Ой, мой, там за деревом течением несет. Сейчас пойду искать, куда его прибьет, блин. Жесть, конечно. К нашим соревнованиям добавляется снасть новика. Опа. Я попробую не на куст, конечно. Тут рядышком. Ну, получилось на куст. Ну чё вот, блядь. Попытка номер 2. Не надо. Подводя итоги, время 14:20. Это мы тут, ну, с 6 утра, бог с ним. Там пока закормили, пока туда-сюда, где-то до 8, до 9. Ни выходов, ничего не было. Сейчас вот пара выходов рыбы было. Итого, что мы сейчас имеем? Ну, кроме того, что ужасно неудачный день по всем
параметрам, как я уже говорил. У Юрича 2 палки завезены корабликом, который, собственно, уплыл. Сейчас охрана пойдет за лодкой, пошла. Будут помогать нам его привезти. 2 палки завезены метров на 200-250. Одна на 200, другая на 250. Но будем еще считать по обороту, но это по ощущениям. Стоит удочка, здесь закормлена. Мои 2 палочки где-то на 60 и на 80 метров с флетом у Юрича классика. И поставили еще одного крокодила прямо вот здесь под коряжку, под березку. Сейчас покажу. Вот прямо вот сюда закинули, будем ловить. Ну, из положительных моментов, то, что здесь действительно шикарная природа. В этом Егорьевский рыбхоз, ну, как бы, да, воздух, вода, лес, вообще вопросов к этому нету. Живность ползает, всякая плавает. Вот. Вкусно поели. И не получается скучать. То есть, как бы, я, может быть, и хотел закимарить что-то еще, но вот эти вот движухи с кораблем, потому что он уплыл, я попытался его найти, лазил по лесам, все это дело не снимал, там пробирался, что-то где-то кто-то ползает, шипит, лазит. В общем, в итоге доехал до КПП, охрана там, ну, вошла в положение, говорит, да, сейчас будем спасательную операцию проводить. Приехал обратно, а тут, чтобы вы понимали, объехать это, ну, минут 15, 20, 30, наверное, пока туда-сюда. Вот они подъехали на буханке на УАЗике, сказали, да, вроде как в бинокль видели где-то наш корабль огромный. Сейчас поплывут. Вот. Так что, ну, я надеюсь, что поплывут, привезут. Расскажу в дальнейшем в любом случае. Так что ждем. Я очень надеюсь на рыбу, хотя бы одну, хотя бы на одну из 6 удочек, на одну из 6 снастей. Как и обещали, будем пробовать разные методы ловли. Но основные соревнования между флетом и классикой на данный момент. Вот. Но добавились 2 участника. Я еще раз говорю, маховая удочка и крокодил классический. Но, правда, с флетовой кормушкой. В общем, посмотрим. Еще ждет еще вечер, еще ночь, еще утро. А дальше видно будет. А вот наши спасители. Все, мужики, спасибо огромное. И в нем и холодный устроен. Блять, 150 Все рублей, видно. с удовольствием. Спасибо, ребят. Ну ты не за 100 купил, ладно. Все, спасибо. Друзья мои, так, есть новости относительно нашего небольшого рыболовного турнира. Победителем на данный момент стала маховая удочка, с чем ее и поздравляем. Но, к сожалению, поздравить я ее не смогу, потому что место маховой удочки заняла болонская, а маховая уплыла, пока я спал. Юрич тоже ушел спать. В общем, ни один сигнализатор не сработал на классику, на флет, на крокодил. Поклевок нету. Я просыпался, поплавок стоял вот здесь же. Никаких поклевок не было. Уснул, поставил специально колокольчик, думаю, ну если что-то услышу. В общем, не услышал. В итоге ни удочки, ни колокольчика, ничего. В общем, так тоже бывает. Хорошо, хоть удочку за 500 рублей купил на Авито. Но все равно обидно. Очень хотелось подержать рыбу на маховую удочку, на эту попробовать повываживать. Так бывает. Вот такие дни, да, бывают. Я на самом деле слово подобрать не могу, как все идет против. Вот прям с самого начала. Сломал гриндер для перемолки бойлов, там накололся на крючок, сломал вершинку у Брейна одну, сломал одну спомбовую ракету, а мы чуть не утопили корабль. Андрюхин спиннинг фоксовскую палку забрасывал,
не должна была ни за что зацепиться, зацепилась за насадочный стол вместе с теклбоксом, и все это дело чуть не полетело в воду. Хорошо, что не было шок-лидера насаженного. Упустил удочку, смотрел, сидел за ней весь день, ждал поклевки. Абсолютно новая удочка, абсолютно новый поплавок на ней стоял. Прекрасная оснастка, легкая, 5-метровая. Думал, блин, будет любимая по карасику. Один раз закимарил, проснулся, стоит, думаю, блин, ну, поставлю на всякий случай. Не буду вытаскивать, сам дурак, понимаю. Поставил колокольчики. Блин, нет. Вот, типа поклевка на ту. Уснул, и все. И все ушло. Ну вот как это еще назвать? И еще каких-то куча. Тут мертвые этот самый уж или гадюка, которая плавала, короче говоря. Приехали на место, тут с зимнего замора эти рыбины дохлые. Ну, как бы, блин, витрила. Вообще, короче, я не знаю. Я не знаю, как это называется, честно. Горе заедаю. Выспался? Нужно лучше. Тоже сторож. Че? Да я говорю, тоже сторож. Как и я. Что скажете в конец уходящего дня, Николай? Да, и день прошел, да и хорошо. Все хорошо. Какие прогнозы? Потери. Какие тактики Несем одни потери. на ночь? Потеряли корабль, практически затонул, но служба спасения нам его вернула. Потеряли одну удочку. Вот. Но По какой причине уплыла ваша удочка? мой друг пошел спать, вот, оставил меня спящего здесь, и, в общем, мы с ним оба эту удочку пропустили. Это была единственная поклевка за сегодняшний день, реализованная поклевка с самозасечкой. Вот, но теперь где-то в этом водоеме Крючок плавает. бородый, безбородый? Конечно, безбородый крючок, рыба освободится легко. Вот, но удочку она притопила, вероятно. То есть какое-то время поплавать. Новая удочка, новый поплавок. Все надежды. Я так хотел с ней поехать на Карасевую рыбалку, но не судьба, по ходу дела. Но я думаю, что это как минимум амур на 13 или карп на 15 утащил, потому что другого быть не может. Настолько быстро и беззвучно все это сделалось. Поэтому печально это всё. Спортивный водоем, рыба приучена, все делает тихо. Да, рыба все делает тихо, быстро, к сожалению. Мы-то не приучены, мы-то не спортсмены, поэтому, ну, ничего, будем умнее. Дань Сейдону заплатили, поэтому, возможно, рыба придет на другие точки. Какие тактики на ночь? Тактики не уснуть. Основная тактика не уснуть. Вот. Я думаю, если мы не уснем, то в этот раз все будет хорошо. Я не хочу потерять вторую удочку, по крайней мере. Но она уже с катушкой, там фрикцион стравлен в ноль, поэтому все будет окей. Надо сейчас еще одну оснастить. Мне идею, короче, хорошую подал сейчас. Ну, за рыбалку. Да, ну катим. Вон, смотри, как летает. Лови.
Дохля. Ну, чё, начинается ночная часть рыбалки, нашего рыболовного приключения. Кроме той рыбы, которая утянула удочку, к сожалению, было пару тычков и больше ничего. Блин, с самого утра разные точки, разные дистанции, чем только кормили. Килограмм, наверное, 8 корма высыпали разные. И зерновых, и бойлов, и пеллетса, миксы. Наживки, насадки совершенно тоже разнообразные. Диповали всем, чем можно. В том числе живые насадки. Никаких вообще результатов. Ну, то есть, либо мы что-то не так делаем, либо сектор не тот, либо Юрич выматывал палки свои, он их уже собрал. То есть я вот сейчас 2 удочки поставил, снарядил. Юрич палки, когда свои выматывал, дистанции были под 200 метров. В общем, 220 оборотов точно вот на одной было. Но вторая бы еще дальше была. Высыпали с корабля около 2,5-3 килограммов прикормки вместе со снасткой. Результата 0. Ну, не знаю. Перезарядил сейчас на ночь. Посмотрим. Буду периодически перезабрасывать. Там видно будет. Там выходы есть рыбы. У тебя крокодил стоит. Круги прыгает. Либо карпики мелкие, либо хищник гоняет. Но я там закормил хорошо. Надеюсь, что соблазнится на наживку. Опа, опустил. Ну-ка. Оп. Есть, ребята. Вот это рыба. Ничего себе. Я вообще не могу оторвать. Видно? Я, блин, сдвинуть не могу. Охренеть. Я не знаю, какой это вес. Вообще не могу сдвинуть. Вообще не могу сдвинуть. Блин, какая жесть. Там вроде коряг быть не должно. Засел, что ли, в корягу какую-то. Вообще вытянуть не могу. Блин. Вот это жесть, ребят. Вот это основательная жесть. Блин, что ж там присело-то? Ё-моё. И в корягу завел и сидит. Надо ждать, пока выйдет из коряги. Итак, друзья, прямое включение. Рыб, который подсел посреди ночи, на палочку я пока не вымучил.
потому что подсел что-то большое, повело в сторону и, судя по всему, куда-то завело в корягу. Из коряги я его доставать не стал. Я снял клипсу с палки. Вот, потому что в темноте сейчас что-то делать вообще не вариант. И, ну, все размотал, ослабил фрикцион, поставил обратно на стойке, подключил к сигнализатору. Потому что, ну, может быть, до светла, до утра рыб выйдет, даст об этом знать. Но если нет, уже с утра буду думать, потому что сейчас уже вообще не соображаю. И спать охота, и периодически стали попикивать палочки. Крайний, вот который крокодил стоял, тоже пищит. Перенасадил. На что, значит, берет и на что взяло? На тигровый орех с подсадкой пупапа динамитовского белого кокос. Вот. Больше ни на что не хотела брать сейчас. Короче, посмотрим. Я пока не знаю. Я пока в машине сижу, греюсь, потому что на улице сейчас +3 или ниже уже. Достаточно холодно сидеть. Вот. Но я так машину развернул, что в принципе все видно. Вот. Пейджер в кармане, так что держимся. А с утра буду разбираться с тем рытом, с той палкой. Я не знаю, что делать. Если не выйдет, ну, дергать, потом, может быть, монтаж обрывать как-то. Не знаю. На крокодила снова поклевка была. Пускай пока постоит. Оп. Ай. Сошел, блядь. Ну что ж, друзья, доброе утро. Действительно доброе. Я говорил, что сейчас лягу спать, но нет. В общем, решил переоснастить опять удочку вторую. Сделал поводок, забросил. Пока тут все переставлял, переделывал на крокодил с флетом, который закинут под дерево. Резкая такая поклевка, резкий паровоз. Добежал, дернул, но сход вот произошел. Ну, я говорю, у меня в этой поездке все идет не так, все через жопу. И ну так бывает, такая вот трудовая рыбалка, где все вот наоборот, но все равно рыбы я дождался, поклевки я дождался. А здесь в Тетеревке, что радует, не вот эти вот тузики маленькие стандартные, которых много, которых, значит, цепляешь, просто штопором тянешь, багришь, а здесь действительно крупная рыба, которая живет здесь давно, которая растет здесь и дает хороший бой. Ну, то есть получаешь массу удовольствия, адреналина. То есть мне холодно было, сейчас я немножечко даже приободрился. Вот, поэтому я думаю, кто приедет отдыхать, не пожалеете. То есть я сейчас еще раз потом, наверное, покажу. Вот стою в секторе, где такой лес получается, ну, как дикий лес, да, действительно. Сектора здесь разнесены. То есть я 28-й сектор стою, там дальше 29-й, 30-й, там дальше 27-й.
показалось. Вот. С той стороны сектора, там, которые с 1, 2, 3, 4, они с мостиками рядом с дорогой, то есть просто чисто для спорта. Но там говорят, что более трофейная рыба плавает, так скажем, большая вода. Здесь получается как хвост, как дамба. Но я так понимаю, что зона покоя у рыбы все-таки. Здесь меньший прессинг. Вот, поэтому, кто приедет, отдыхать не пожалеете. Еще раз говорю, здесь, наверное, можно с семьей остановиться, шашлычки пожарить. Там все-таки именно больше ловить, больше такая спортивная рыбалка. Так что вот. О, рыба сидит. Рыба, рыба, рыба. Это вот эта удочка, которая застряла с ночи. Блин. Рыба точно сидит. Я сейчас... Уже... За что-то зацепилась сильно. Блин, я боюсь леску рвать все-таки придется. Нет, все. То ли освободился, то ли... Все идет спокойно. Рыба освободилась. Ну хорошо, хоть будет. Ой, фу, без монтажа плавать. И монтаж не оборвался, можно будет перезабросить сейчас. Так, тигровый орех. Ну что, еще раз доброго утра, мое вам мерси за терпение. Слушайте, ну какое прекрасное место. Какое прекрасное место, какое прекрасное утро. Я вот чайку с печеньками бахну. Андрей Юрьевич покинул меня скоропостижно, прости господи. Дела посреди ночи случились, и вот я с 12 часов тут один. Кукую, воюю с местной животиной. Вот. Так, конечно, если были бы вдвоем, может быть, и реализации были бы поэффективнее. А так как я один, вот, то и реализации не очень. Короче, сейчас покофейничаю немножко. Вот. И уже буду думать, во сколько собираться, во сколько выезжать. Засиживаться тоже не хочу. Посмотрю, как будет с поклевками. Ну, думаю, максимум часов до 8 я здесь. Если еще утренний выход будет рыбы, ну, значит, задержимся. А так вот, ночной был, ближе к утру, возможно, сейчас будет. То есть, я так понимаю, сейчас выход, который был вот с утра, это рыба отсюда с хвоста, с зоны покоя пошла жрать туда, на большую воду. Возможно. Но еще раз говорю, водоем для меня новый, пока неизведанный.
Если руководство, ну, опять позовет в гости, то уже целенаправленно поеду возможно, на другие сектора, посмотреть, как там, где обстоят дела с более крупной рыбой, ну и такая более спортивная рыбалка. Там, допустим, только на флет или только на классику. То есть сейчас я, ну, опять же, по договоренности с руководством несколько видов ловли показываю. То есть у меня сейчас, допустим, и поплавочная снасть заряжена, соответственно, карповые флет-палки, ну и классическая дубинка, то, на что большинство ловит. Соответственно, на что больше реализации. Пока и там, и там, и там все поровну. Ну, наверное, удочки чуть больше выигрывают, потому что одна удочка вообще ушла, одна удочка чуть не ушла, и все это во время моего сна. Там одна сильная поклевка, одна реализация со сходом. На флет две поклевки, одна реализация со сходом, с запутыванием с крупной рыбой ночью. Так что, в принципе, все поровну. Ну, у Юрича по классике болт. И по классике по монтажу, и по нашим совместным рыбалкам. К сожалению. Да ладно, шучу. Он на самом деле нормально рыбу ловит. В этот раз просто, я говорю, все пошло не так с самого начала. Ну что, дорогие мои друзья, подписчики, случайные зрители, надо, наверное, подвести итоги. Рыбалочку закончил, посидел с утра, ну, с 6 утра клев как отключили, сейчас время 8. Надо ехать в Москву, делать свои дела, погулять с ребенком, посидеть, жену отпустить, отдохнуть, сегодня выходной. В общем, подводя итоги, место шикарное, обалденное. Сюда приехать отдохнуть с семьей, сюда приехать просто половить рыбку, сюда приехать половить тем, кто любит спортивные виды ловли. Однозначно рекомендую. Сам буду выбираться и сюда, на эти сектора, на семейные, так скажем, здесь тихо, хорошо, никого нету, и туда дальше на спортивные, на мосточки. Обязательно хочу приехать попробовать щучьи пруды по хищнику, побросать спиннинг, тем более сейчас запрет, можно пока здесь душу отвести. Попробовать другие карповые пруды, где, ну, маленькие особи плавают. Попробовать половить просто на поплавочку, так, для души. Вот. По поводу рыбы, как бы двоякое такое, ощущение, состояние. С одной стороны, обидно, конечно, то, что не взял ее в руки, не показал. Но с другой стороны, все равно бы отпустил, во-первых. Во-вторых, ну смотрите, одну удочку карп у меня утащил. То есть одна засечка есть в любом случае. Да, я ее проспал, мой косяк, но тут уже ничего не поделаешь, как бы. Проехали. Ночью вот эта вот здоровенная рыбина, которая дернула, увела в корягу оснастку. Потом вытаскивал, выматывал. Как-то она сначала вышла, билась, потом сошла. 2. 3, опять же, под утро, только проснулся, забыл снять удочки, открываю глаза, и сходу резко вот эта классическая карповая поклевка, когда поплавок начинает уплывать. То есть я успел добежать от машины, схватить. Но поскольку я в тот момент уже остался, так скажем, один здесь, и кругом стояли другие снасти, поторопился, вот, то есть надо было помучить немножко, погулять его, дать подышать, но я сразу схватил подсак и начал
на штопоре выматывать. Ну и подсак у меня фидерный. Я никак не обзаведусь нормальным карповым снова. Вот, поэтому рыба оторвала оснастку и ушла. Ну, я думаю, от крючка либо освободится, либо другие рыбаки освободят. По поводу маховой удочки то же самое. Там тоненький поводок был достаточно. Я думаю, уже если не освободилось, то освободят в ближайшее время. Вот. Еще была одна хорошая поклевка. Один паровоз был на крокодила. Засек, но сход. И еще одна была поклевка, тоже сход. Это вот буквально недавно, уже не стал снимать. В целом рыба есть. Выходы рыбы конкретно здесь получается вечер, ночь, я так понял, особо крупные особи, и под утро. То есть где-то начиная с 3 до 5, до половины 6. Потом все. Возле берега точно клев отрубает. Вот. Вся вот эта вот акватория, которая сзади, мы ее мерили диперами и холотами на корабле. Это где-то 1,2, 1,4 глубины. Одинаковое дно практически. Местами растут водоросли, трава, то есть использовать однозначно поп-апы на длинных поводках, либо джикрик. Вот. Местами есть окошки, ну, илистые, то есть можно в них попасть, здесь не угадаешь. В принципе, я разницы особо не ощутил, с какой дистанции ловить. Да, сейчас холодно, уже скоро, вот буквально через несколько дней июнь, и ночью непривычно холодно, то есть +2. Я сегодня прям задубел, и часть снаряги инеем покрылась. То есть, может быть, еще из-за этого такой клев, потому что водоем, ну, он хоть и искусственный, но местами рельеф все-таки разный. У него есть здесь зоны покоя, где ему прятаться и так далее. И сейчас он, как ранней весной, комары проснулись, сейчас он, как ранней весной, клюет на меляке хорошо. Вот, что еще? Ну, я душой отдохнул. Мне прям по кайфу, мне понравилось. Самое главное, считаю. Чего я вам желаю. В общем, выбирайте кайфы и хобби по душе. Если вы уже выбрали рыбалку, то выбирайте для рыбалки такие места, чтобы после того, как вы закончите, поедете домой, независимо от результата, чтобы у вас было легко на душе, чтобы вы были отдохнувшими. Любви вам желаю, мирного, вот такого чистого, красивого неба над головой. Всем пока, до новых встреч, надеюсь.